Вашему вниманию представляется видеоотзыв пациента после перенесенной септопластики, тонзиллэктомии, пластики мягкого неба с проблемой храпа. Первично я обратился к Александру Михайловичу с проблемой храпа. Выполнил предварительную полисомнографию, и по результатам сомнологом было рекомендовано обратиться к лор-врачу. Проблема храпа беспокоила где-то с 18 лет, ввиду чего это приносило дискомфорт как мне, так и моим близким. Вот решил исправить данную ситуацию. Обратился в середине июля, и 25 числа уже сразу же была назначена операция. Была проведена септопластика, конхотомия, уволоплатопластика и тонзиллэктомия. После операции сразу же почувствовал то, что стало легче дышать носом. Практически первые дни было ощущение такой турбины в носу. И родные стали замечать, что храп уменьшился, все стало намного лучше, и впоследствии храп ушел полностью. В настоящее время нос дышит очень хорошо, храпа нет, чувствую себя отлично. Спасибо. Вам спасибо.